Каждый год с наступлением жары в городе, именно в городе, потому что в деревне все-таки в Провансе мы знаем, мы как-то так странно устроен человек, что приезжая в деревню в Прованс, мы знаем, что ну там плюс 38, ну плюс 40. И автоматически мозг как-то подстраивается, и эту жару мы все-таки переносим легче. В городе, когда бывает плюс 30, плюс 32, плюс 34, это невыносимо. Ну, мне кажется, в принципе, в любом городе, а в столицах тем более. В Париже очень нам не хватает фонтанов, нам очень не хватает зелени. В этом году массивно высаживают деревья для того, чтобы спасаться как-то в будущем от жары. А пока что ночью прошла гроза. Чуть-чуть посвежела, но такая липкая жара, просто вот тяжелая, воздух тяжелый.